Границы между нами, скажем так, не совсем устраивает ту сторону. Она сейчас установилась по Донцу. А я думаю, в планах русских и комбатантов захватить всю Луганскую область. Мы сделаем все возможное, чтобы эти планы не осуществились. С кем вы воюете сейчас? С русским. Это регулярные части? Так. Это регулярные войска Российской Федерации. Насколько это серьезный противник? Это профессиональный противник, вызывает уважение. Много случаев, которые мои слова подтверждают. Например, можете рассказать? Ну, был случай в Новосветлоке, когда один российский танк буквально за пять минут уничтожил 6 наших танков. Профессионально и ушел в от ответного огня. Высокие профессионалы, они воюют уже сколько лет? Лет 20 уже воюют. У себя. Понятно, у них профессиональная армия. А до этого были другие ну, с кем воевали? До этого были представители ополчения. Перемирие было объявлено в 18.00, а 8 часов российская армия начала массированное наступление. Поэтому перемирие, оно достаточно условно. Нам запрещено отвечать. Вот это больше всего угнетает войска. Они не соблюдают никакого, то есть не то, что не соблюдают, они, противная сторона, когда у них есть необходимость, они ничем себя не ограничивают. Нам же строгий приказ не отвечает. Поэтому, соответственно, конечно, иногда возникает недовольство войска. Сейчас широкомасштабных действий не ведется. Войска концентрируются. Там. Вот, например, там одна из группировок ополченцев концентрируется напротив Лисичанска. Вот. Там в составе несколько танков и десятки машин. Я не могу сказать, что они нарушают перемирие, потому что они ответ... как бы огня не ведут. Но сами действия говорят о том, что они готовятся По к определенным изучаться. действиям. Эту группировку уже видно, скажем так, невооруженным глазом, можно поехать посмотреть. Ну да, крайний блокпост, они стоят там где-то в километре, полтора. Иногда подъезжают на танках метров за 500 до блокпоста и уезжает. То есть как бы психологически